прекрасная, болезненная фея, в нервозно изнывающем плену, по-прежнему мечту свою лелея, все письма шлет какому-то ему, в попытке выбрать слово изощренней, свой жизни смысл стихами ублажает, а время все коварней и проворней в морщинистых руках принцессы тает. Чернильница в объятиях паутины, засохшей шайбой старые чернила потрескались, и в темноте унылой живет паук без видимой причины. Тихонько увядает поэтесса, из глаз старинных по щекам стекают мотивы прошлого, и в складке губ красивых замирают, потом срываются на кляксу паука, и оживает старая